Мини-обзорчик на ламбу Авентадор. Вот, кстати, вообще ни хера не видно. Очень необзорная машина на каждый день. Вообще ей нереально ездить. Залазить в нее, конечно же, вообще ничего неудобно, потому что офигенно широкий порог. Еще и проблема, у нее всегда течет крыша и прям попадает на кнопки. В этой машине уже были мененные кнопки. Ну, посадка, в принципе, удобная. Кстати, вот это вот заднее маленькое такое стеклышко, оно опускается с кнопки.